именно вас интересует? Меня интересует все. Ну вот, например, договор переведения долга. Вот, компания Крым Петролиум переводит э, свой долг Игорю Катвийскому, депутату от э, Народного фронта. А куда деньги переводились? Они переводились на панамский счет. И компания в Панаме покупает этот долг у компании из Нидерландов. 41 миллион долларов долг. Они покупают за один доллар этот долг. А транзакция осуществляется, по счет Банком Украины, государственным финансовым учреждением, которым на 100% владеет украинское государство. И транзакцию осуществляют в 4 транша. Вот они, 4 транша. 29 июля начинают и 11 августа заканчивают. 40 миллионов долларов выводят на Панаму. В принципе, это с точки зрения самого как бы финансового инструмента, это не, не противоречит закону. Это как купить квоту на выброс парниковых газов, как это происходит во всем мире. Но во всем этом есть одно слабое место. Господин Котвицкий, который, будучи народным депутатом, осуществил эти транзакции вот, в течение двух недель в июле месяце, он является политически значимым лицом. То, что в международной терминологии является politically exposed person, PEP. И международные институты, которые борются с основанием денег, они требуют, чтобы такие транзакции проверялись особым образом, особо тщательно. Это называется рисковая операция, потому что это регулируется законами об отмывании денег. И когда этот платеж осуществлял банк Украины, он закрыл глаза на то, что господин Котвицкий эту сумму не указал в своей декларации. Хотя они знали, что он является народным депутатом. Вот в этих документах, которые у меня есть, тут докладные, где сотрудники асчетбанка друг другу рассказывают, что господин Котвицкий собирается вывести 40 миллионов, и он является народным депутатом и подлежит мониторингу. Но он осуществляет свои четыре платежа через государственный банк, и банк закрывает глаза на то, что эти деньги не задекларированы. Уже когда, Мы, приглашали, я сразу... уже когда последняя сумма, последние 10 миллионов 11 августа ушла из Украины, он внес так называемую уточненную декларацию, где вспомнил, что оказывается у него на счету было 40 миллионов долларов, а до этого он их забыл просто указать. И что дальше происходит? Дальше ничего не происходит. Деньги ушли из Украины согласно легальному инструменту, но при этом... Ощадбанк закрыл глаза на отсутствие денег в декларации. Моя версия, почему так происходит. Господин Котвийский является членом фракции «Народный фронт». А Ощадбанк Украины возглавляет другой представитель «Народного фронта» Андрей Пышный. А премьер-министром является третий представитель «Народного фронта» Арсений Яценюк. Мне кажется, здесь существовала такая договоренность закрыть на это все глаза и позволить деньгам уйти из Украины. Теперь в распоряжении господина Котвицкого является 40 миллионов долларов на счету панамской компании в одном из швейцарских банков. Что он будет с ними делать дальше, вам нужно спрашивать у него. Что с этим будет делать прокуратура, я не знаю, потому что, в принципе, здесь есть чем разбираться, а будет ли разбираться прокуратура, я в этом имею большие сомнения, потому что прокуратура, она у нас действует очень избирательно. И на членов действующей коалиции, уголовных дел не открывает. Даже те, международные поручения, которые приходят в Украину по действующим политикам или депутатам, будь то или Ложкин, глава администрации, или Мартыненко, депутат Народного фронта, они игнорируются, прячутся под сукно и как будто бы ничего не происходит. Что касается Ложкина, вы еще про Ложкина хотели, да? Могу вам про Ложкина тоже рассказать. Итак, господин Ложкин, фигурирует ну, в но уголовном же, деле. Нас же за что-то надо закрывать, правильно? Вас Значит, нужно, вот я нет, хочу. Вам я хочу. нужно поднимать, я вам буду поднимать рейтинги. Итак, 5 августа этого года за подписью представителя Министерства юстиции Австрии Марта Шлегера в Украину пришло письмо, в котором сообщалось, что Центр, Центральная прокуратура по борьбе с экономической преступностью и коррупцией ведет следствие в уголовном деле против Бориса Ложкина и еще двух граждан Украины. Григория Шверка и Светланы Шиян. Эти граждане являются акционерами одной офшорной компании из Британских Виргинских островов. Название этой компании звучит так. Uh, Integrity International Holdings Limited. Эта компания учреждена в городе Роттаун, Тартола, Британские Виргинские острова. И вот, у этой компании был открыт счет в австрийском Райфайзенбанке. И на этот счет пришло 130 миллионов долларов. А господин Ложкин является... Но это он же еще не был главой администрации. Он не был. Это касается эпизода продажи украинского медиахолдинга господину Курченко. Но поскольку в Украине расследуется уголовное дело против Курченко, в котором фигурирует компания «Витек», эти транзакции тоже шли а, через компанию «Витек». То, конечно же, Австрия, которая уже по поручению Украины расследовала э, эпизоды по Курченко, присылает запрос и говорит, вы знаете, мы нашли еще 130 миллионов долларов Курченко, которые гонялись через наш счет и возбудили дело по отмыванию. А, но это был сюрприз, они же не знали, что там глава администрации президента фигурирует. И господин Ложкин является мажоритарным акционером этой компании с британских юридических островов, у него там 71% акций. Вот. И, соответственно, было возбуждено уголовное дело, прислали в Украину запрос. Они спрашивают, а правда, что у вас. Нет, они говорят так, у вас расследуется дело против Ложкина или нет? Потому что мы нашли отмывание в Австрии. Ну а что ответил Шокин, я не знаю. Наверное, нужно спрашивать у него. Но как бы есть такой эпизод. Мы его тоже приглашали. Есть такой эпизод, и он не один, их много. Просто, к сожалению, у нас принято сажать таких коррупционеров помельче, а покрупнее им продавать в зеленый свет. Еще хочу, хотите, могу про Мартыненко рассказать еще. Расскажите, Мартыненко уже пришло два запроса в Украину. Уже первый был весной, второй был после этого. Они просят обыски проводить, допросы. Это Мартыненко Вы... Николай, я надеюсь. Николай Мартыненко, да. В Швейцарии у него дело по взяточному Ну, Александр шесту... Мартыненко у нас был, но это не тот. Это не тот Мартыненко, да. В Швейцарии есть дело по взяткам Мартыненко на сумму 30 миллионов франков. Дело касается поставок на две атомных электростанции оборудование от компании «Шкода» в Чехии. «Шкода» называется «Шкода», а на самом деле ей владеют российские акционеры. Это не так важно. Главное, что было, были платежи осуществлены на компанию «Мартынка», тоже, кстати, на «Панаме» зарегистрированы. Вот. И платежи эти были обозначены в платежном поручении как деньги за оказанные консультационные услуги. Но 30 миллионов консультаций стоит слишком дорого. Это первый сигнал для всех международных правоохранительных органов, что это отмывание денег. И потом начали расследовать дело о взятках, два запроса в Украину пришли, я не знаю, где там Шокин их, какой ящик стола положил, но никакой реакции нет. Покрываем дальше. Ну, дальше, наверное, народный гнев только заставит действующего прокурора на это реагировать. Но на самом деле таких случаев не, не единичны. Есть, например, побойка. Хотите историю расскажу? Могу побойка рассказать. Вот, да, немножко есть, балансировать политически. Ну да, есть да, еще да. оппозиционный блок. Вот есть такой Юрий Бойко, он известен всей нашей родине как лидер фракции оппозиционный блок. И вот э, Генеральная прокуратура возбудила уголовное дело против Бойко. На самом деле никто этого не знает, вот вы будете первые, кто знает об этом. И следователь по этому делу написал представление, проект представления, парламент о снятии с депутатской неприкосновенности. И проект, э, проект э, Пидозры, по-русски, да. уведомление Подозрение. о подозрении. Да. И принес это шоу. Если вам удобнее украинское, вы видите. Да, случайно. И да, я уже закончу. И этот эпизод не касается вышек бойка, на самом деле. Это касается... Э, эпизод эпизод с скрапленного газа. Сжиженный газ, по-русски. О том, как Курченко и Бойко занимались этими аферами в Украине. Получил Шокин это подня, эти документы, и положил в стол. Наверное, сверху на дело Мартыненко. Вот оно там лежит, покрывается пылью, а оппозиционный блок аккумулирует голоса в нужные моменты для того, чтобы парламент голосовал как надо. Ну, одним словом, это тотальная коррупция везде, и я не знаю, как бы, что кроме давления общества снизу и наших партнеров с Запада и с Вашингтона могут заставить власть на это как-то реагировать. Вот. Ну, зато у нас есть коррупционер Масичук. Я, кстати, считаю, ну, его тоже по заслугам, вот. Я же, решил ходить не с пустыми руками. Вот я еще взял и по на Масичука. Ну, довольно, то есть тут все, как бы, выглядит убедительно. Просто там он берет 100 тысяч гривен взятку, а, а Мартыненко 30 миллионов франков. Вот, разница есть, но сидит один, а другие, как бы, уважаемые люди нашей стране. А вот, Сергей, скажите, пожалуйста, вот вы... Я могу, кстати, про Юлию Владимировну тоже рассказать. Вот. Давайте. Ну, чтобы уже про все. У Владимировна у меня другая история. Я чтобы еще... уже все, чтобы был баланс абсолютно. <laughs> как это называется, как-то я озвучиваю свои блоги у вас, да, в программе. <laughs> Юлия Владимировна в июне этого года поехала в Вашингтон и провела ряд встреч. Но поскольку статус Юлии Владимировны уже не тот, как раньше, они все хотят идти навстречу, там, ну, как-то нужно убеждать сенаторов, и она наняла лоббистов, которые организовали для нее визит. И вышла эта стоимость 200 тысяч долларов за визит в течение трех дней. И стоила эта поездка. Ну, все как бы нормально, но есть закон, который запрещает партиям финансироваться из рубежа, а эти услуги для Тимошенко оплатила такая странноватая фирма из Лондона, которая учреждена, учреждена не до конца понятно происхождение этих денег. Вот. А Самое интересное, что это ну, трактуется как подарок на самом деле. То есть она является депутатом, ей дарится подарок на, 90, на 200 тысяч долларов. Это, ну, по сути, готовое уголовное дело. Там, ну, правда, это санкция, не незначительная, но я это готова... не, санкция незначительная, да, но, но это, да, это настоящее, как бы, ну, готовые, там. Просто дело в том, что в Америке услуги лоббистов они все декларируются в Министерстве пожалуйста, юстиции США. Раз... И в Министерстве Подойдите, юстиции США Подождите, есть отдел, вы который... скажете, я же никому вот, не затыкаю. В министерстве США есть специальный отдел, который принимает отчеты лоббистов. И там вот лоббист, который работал для Тимошенко, он четко сказал, что я получил больше 200, 215 тысяч долларов за то, что организовал для нее визит в Америку. Оплачивала деньги, то есть это не перелет, это не гостиница, это конкретно за организацию встреч в Вашингтоне для Тимошенко. Оплачивала фирма, называется Trident Foundation, а учреждители ее... Uh, не раскрытый, скажем так. Но это является юрлицо в Великой Британии, зарегистрировано в Лондоне на Бейкер-стрит. Но не там, где Шерлок Холмс жил. Но вы, кроме того, что вы боретесь Не боретесь, вы не боретесь. Вы, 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 я, вы, да. я, кроме того, что я об этом пишу, я еще пишу запросы в прокуратуру. Вот, на какие-то она реагирует, на какие-то не реагирует. Но вы, вы изнутри коалиции, в общем-то, очень, как бы сказать, так достаточно, ну, как бы это ласково. У пойдет. нас же время, как постмодернизма, то есть депутат, он же журналист, он же кто-то, может шоумен. Когда вы будете, например, там, в отпуске, я могу еще передачи вести. Место. Если вы готовы вести эту передачу, я завтра ухожу Под на заслу... Нет, Мы, да, мы вот посадим, Ар... мы ухожу, посадим заслуженный Артем, Артем, он будет сразу документировать и возбуждать дела через антикоррупционное бюро. Пожалуйста.